Красивые истории очень приятно выкладывать, но жизнь состоит из разных историй. И вот когда над Сибирью прошел ураганный ветер, в городе будущего Звениград на участке храма Матери Мира большая часть забора просто рухнула. Но и в этой истории очень много красоты, потому что вместе с ветром принесло и человека, который на физическом плане все очень быстро привел в порядок. А вот внутренние границы в отношениях– это наша внутренняя работа. Читаем знаки и спасибо, мир.